как через мудрость завоевать свой мир. Как каждому из нас, как мне, как нам, мудростью завоевать свой мир. Как нам через мудрость завоевать мир, этот мир для Господа. Притчи 8 глава, 14-16 стихи. У меня совет и правда, я разум, у меня сила царствуют, и повелители узаконяют правду. Мною начальствуют начальники и вельможи, и все судьи земли. Любящий меня я люблю, это мудрость говорит, и ищущий меня найдут меня. Здесь Библия говорит, мудрость призывает к людям, и мудрость говорит, мною цари царствуют. Мною цари царствуют, и повелители узаконяют правду. Мною начальствуют начальники, и вельможи все судьи, и все судьи земли. Мною начальствуют вельможи, мною начальствуют начальники, мною все судьи земли начальствуют. Мудростью цари царствуют. Чтобы царствовать успешно в любой аспекте жизни, нужна мудрость. Я не имею в виду, чтобы занять место или иметь положение. Вы можете иметь какое-то положение и не царствовать там. Вас могут поставить директором предприятия, а это предприятие не приносит прибыли. Не зарабатывает деньги. Вы не царствуете. Вы можете получить диплом, допустим, инженер, и ничего не знать в инженерской деятельности, и не работать инженером вообще. Когда мы говорим о том, что царствовать где-то, это значит чувствовать себя как рыба в воде. Как рыбы, как птицы царствуют. Птицы есть цари. Как, допустим, мы можем говорить, Бубка до недавнего времени, наш прыгун, царствовал в шестом. Как он царствовал в этом деле, мы говорим, что он владел своим делом, он царствовал в этом деле. То есть, что мы имеем в виду, что человек царствует где-то, это значит, вы имеете полный контроль. Это место принадлежит вам. Вы завоевали авторитет. Вы имеете влияние над этим рынком. Вы есть, вот как мы говорим, что лев есть царь. Таким же образом, мы можем говорить, что вы есть царь в каком-то деле. И план Божий для нас заключается в том, если мы дети Божьи, мы возрождены Богом. Бог нашел нас, чтобы мы где-то в этой жизни царствовать. Чтобы вы не были пожилой, молодой, девушка, женщина. Какой бы вы ни были, какая бы вы ни была у вас профессия. Теперь мы будем смотреть на вас не так, как вы смотрите на себя, и не так, как я вижу вас. Мы будем смотреть сквозь Божьего взгляда, Божьи глаза. Божьими пониманиями и Божьими глазами Бог желает, и Он спас вас и привел вас в свою церковь, в Царство Божие, потому что Он имел в виду одно. Он хотел какое-то направление, какой-то отрасли жизни, какой-то сфере общества поставить вас господствовать, и доминировать и царствовать. Он хочет вас поставить царем где-то. Хотите поверить, хотите не верить, но через 100 лет вы уже умрете, я умру, встретимся на небе. И вы тогда убедитесь, что слушай, оказывается, что Бог приготовил такое для меня, и даже не мог догадываться. Вот, чтобы потом не жалеть. Поэтому Бог дает нам шанс слушать такие проповеди. Есть пределы для господствования, которые Господь резервирует для каждого из нас. Кто занимается политикой, это muy понятно. Кто занимается бизнесом, посмотрите, какое направление бизнеса. Бизнес значит, Бог желает вас поставить головой где-то. Допустим,
Bili umeia para, mujijena, и они говорили, все время, пока они пришли в церковь, что-то стучило им в сердце. Я говорю, что нам хочется работать с парами, у кого семейные проблемы. Потому что у них тоже были когда-то семейные проблемы, они чуть не развелись в миру. И Бог ложит это бремя им на сердце, как подсказка, что вот куда я вас призвал, вот где я хочу, чтобы вы царствовали. Бог дал им бремя, чтобы они поняли и слышали Его голос. Что вы мотаетесь где-то в миру, кто-то продает, что-то ищете себя, и вы не можете себя найти. Можно как-то просуществовать, получать зарплаты, жить и так далее. Но это не ради чего я тебя создал. Получить зарплаты, работать и получить зарплаты, чтобы жить. Вот вы, которые работаете, многие из вас, вы просто тратите пустую свое время. И просто живете как-то, существуете. Почему? Потому что вы нашли работу. Я не говорю все тратят время, я говорю многие из вас. Может быть, хорошую работу. Или может быть не совсем хорошую работу. Но ничего, надо что-то делать. Хорошо. И я поддерживал такой, надо что-то делать. Это лучше, чем ничего не делать. Но Бог хочет не просто, чтобы мы что-то делать, получили хорошую работу, или не совсем, ради того, чтобы прокормить семью. Если вы работаете, чтобы прокормить семью, или прожить и просуществовать, вы тогда будете только сопровождающим по жизни. Но план Божий для нас, особенно спасенных, это не быть сопровождающим по жизни. Нет. Бог хочет, чтобы вы были ведущими. Бог хочет, чтобы вы где-то в какой-то сфере жизни стали ведущими, головою. Поэтому Бог придумал работы не для того, чтобы нам прокормиться. Нет. Бог придумал работы не для того, чтобы нам получить какую-то, ничего. Нет. Прежде всего, работа существует для того, чтобы реализовывать заложенные Божье призвание. Это прежде всего, это программа минимум. И затем работа существует, чтобы реализуясь, потом царствовать, главенствующее, обладать землю, направление того потенциала, того дара, который Господь закладывал внутри. Допустим, он еще не бизнесмен, он работает где-то, допустим, курьер, работает в фирме, большая фирма, он неизвестный, никто его не знает. Но он знает, или может быть не знает свое призвание. Но ему нравится заниматься товарами. Ему нравится договариваться. Он чувствует, что это свое. Тогда он действительно работает. Когда он чувствует, что это мое поле работы. Это мое владение, это мой дар. Почему? Потому что Бог в нем уже заложил призвание быть бизнесменом крупным или финансистом Евангелия на будущее. И он за день не станет финансистом или миллионером. Он не станет сразу. Но он чувствует, имеет чутье своему призванию. Чувствует, что возле бизнеса ему нравится крутиться там. Когда человек находит такой сфере деятельности, которая именно есть свое, и ты работаешь там, и реализуешь, вот эта работа в это время для тебя уже работа. Но это не просто работа для тебя, это уже по Божьей промысел. То есть ты скрытые призвания, цели, потенциалы, которые в тебе, эта работа, получается, вытягивает те скрытые потенциалы и способности. Эта работа вытягивает тебя наружу, и этим самым через эту работу ты обнаруживаешь, ты реализуешь, и ты развиваешь свои мускулы, знания, опыты, навыки в этом направлении, ты состоишься, ты совершенствуешься и реализуешь то, что уже закладывано тебе. Высвобождает.
Но это еще не все. Это если человек нашел свое. И если действительно он нашел свое место, если даже ему не платят работу, и не платят деньги на такой работе, для него это не главное. Для него это не принципиальный вопрос. Итак, если вы уже работаете ради того просто, чтобы прокормиться, просуществовать, получить зарплаты, как самоцель, тогда вы не нашли себя. Надо найти себя и делать то, что ты делаешь. Не потому, что тебе надо что-то кушать, что-то взять, а потому, что это твое. Потому, что это твое место. Потому, что ты высвобождаешь что-то, ты самореализируешься. Когда ты самореализируешься, тогда ты можешь говорить, я спокойный. Хотя он курьер пока, но если человек, который нашел, что это мое место, он никогда не будет доволен то, чем он занимается сегодня. Он будет постоянно двигаться тому, чтобы стать того места, того человека, который Господь поставил его быть. Какой человек Бог его поставил быть? Он должен стать Божье расписание. Божье жизнь. Может, он не знает об этом, но он работает курьером. Если он будет доволен этим, и получит хорошие зарплаты, и просто работать курьером, он пропадет. Но он может не пропасть. Он зарабатывает все. Но он никогда не будет счастлив и удовлетворенным и осуществленным человеком. Однако Божье расписание, Бог жизнь видел, предвидел его жизнь. Бог знает всю нашу жизнь до конца. И открывает это нам в Библии. Бог уже его видел, что он будет бизнесменом, хотя он курьером сейчас, и он будет финансировать Евангелие. Если он приобретет мудрость, он будет царствовать. Однако он тоже не будет никогда царствовать само собой. Потому что цари царствуют мудростью. Мы все в этом мире, особенно люди, которые во Христе Иисусе, если Бог спасает, если вы спасены, Бог уже дал призвание и место, чтобы мы царствовали по жизни. Однако только единицы находят место царствования и царствуют. Остальные мы только ходим, что-то ищем по жизни, где-то гуляем, что-то смотрим. Как будто потерянные, как будто мы что-то делаем, зарабатываем, живем, платим, не ходим. Но мы не царствуем по-настоящему. Почему? Не потому что Бог этого не хочет, но потому что что-то не хватает. Написано, цари царствуют мудростью. Допустим, он тоже курьер, он должен царствовать, Бог это знает, но это не только о нем я говорю. Я говорю вам о нем, о том, что касается нас. Все мы таким образом жили. Мы что-то делаем сегодня, но есть место более высокого, место царствования для каждого. Но 90% людей никогда не доходят до этого места. Почему? Очень просто. Из-за 15 стиха. 15 стих говорит, мною, то есть мудростью, цари царствуют. Это значит, что ты можешь быть царь и не царствовать. Ты можешь быть царь, вот, допустим, Божьи глаза, он царь и не царствовать. Потому что, чтобы царствовать, надо наличие мудрости. Мудрость. Поэтому написано, мною с мудростью цари царствуют. Какой бы ты ни был царь, если не будет достаточной мудрость, ты никогда не будешь царствовать. Две вещи губят и мешают людям царствовать и достичь места, где они могут действительно быть состоящимся человеком. Во-первых, чтобы царь царствовал, верующий, который предназначен, чтобы царствовал. Чтобы царь царствовал, надо, чтобы он, во-первых, имел предел царствования, территория. Что это обозначает в отношении нас? Надо, чтобы ты нашел свое место в жизни. Допустим, когда я говорю, что он чувствует, что он бизнесмен, ему нравится, именно к этому у него влечение. Этим самым Бог открывает ему его призвание. Не тяжело нам знать свое призвание. Но даже в церкви есть некоторые, которые еще не знают до сих пор. Поэтому если ты этого еще не знаешь, это у тебя еще 2 раза дольше идти. Допустим, он знает, что это его место, куда он должен этим заниматься. Но он не мог дойти из-за того, что у него еще не хватает мудрости. Но когда человек не знает, что он должен быть врачом, а он занимается бизнесом,
Он никогда не будет царствовать в жизни. Потому что он занимается бизнесом, вместо того, чтобы быть врачом. Но быть врачом еще тоже не значит, что ты уже будешь царствовать. Потому что, хотя ты уже знаешь, что это мое, я врач. Но чтобы царствовать, надо еще приобрести разумение, мудрость. Потому что цари царствуют мудростью. Вот поэтому много врачей, но знаменитых только некоторых. Цари царствуют мудростью. Были у меня ребята, мужчина и девушка, брата и сестры. Один говорил, я хороший специалист, и я знаю в городе, как хороший специалист по недвижимости или что-то подобное. И, может быть, они есть, или кто-то из них есть. Всегда получал хорошие зарплаты. И я всегда довольствовался хорошей зарплате, которая у меня есть. Но когда я попал в церковь, я начал слышать проповеди. Понял, я хороший специалист, получаю хорошие зарплаты. Когда он прочитал мою книгу «Успех во всем», и там прочитал фразу, что быть средним по жизни. Ну, я средний. Это враг. Твой враг – это быть средним. Твой враг под именем средной. И когда он это прочитал, что быть средним просто по жизни – это самоуничтожение. Вы идете и противоречите тому призванию и той цели, которую Бог поставил перед тобой. Ты сам себя тормозишь и дергаешь назад. Потому что быть средним – это враг. Хороший специалист. Но я все знаю, что тогда мне мешает вообще возглавлять фирму, иметь свою фирму вообще, иметь свое дело. И теперь пошел, зарегистрировал фирму, создал хороший коллектив, заключил контракты, у него деловые приложения уже, контракты и так далее. Он уже вместо бизнеса работает. О чем речь? Мудрость не хватало. Ты можешь быть стар. Но когда он начал приобрести эти мудрости, слушай, он понял, потому что ты можешь царствовать мудростью только. Только мудростью можно царствовать. Если тебя даже поставят царем и дадут должность, то ты царствуй, и у тебя нет мудрости. Во-первых, другие будут царствовать вместо тебя, а ты будешь только фигура, марионетка. С другой стороны, рано или поздно ты вылетишь с этого места. И должность – это не то же самое, как царствование. Должность – место, которое ты занимаешься, и когда тебя нету там, тебя выгонят, ты можешь пропасть вообще по жизни. Почему многие люди теряют работу, теряют должность и не могут себя найти в жизни? Потому что они имели должности, они имели работы, но они не царствовали по жизни. Многие из них имели высшее образование. Многие из них даже были преподавателями института. Но они не царствовали в своем деле. Поэтому, когда работу потеряли, что-то теряли, они вообще полностью потеряли. Такой человек, который царствует. Допустим, я говорю, я сейчас пастор этой церкви. Это должность тоже. Но должность, которая пришла, результаты, или результат царствования, мудростью. Мудрость делает тебя царствовать, царем, не должность и не положение. Поэтому не важно, у тебя погоны есть или погоны нет, ты всегда царь, потому что мудрость на месте. Цари царствуют мудростью. Сначала я хочу убедить вас, что вы царь. Могу ли я убедить вас в том, что есть место царствования, которое Бог уже определил для вас? Оно где-то ждет. Вы можете этого не знать, но оно где-то ждет. Это может быть связано с нашей специальностью, это может не связано. Но к чему у тебя шутье больше, особенно после покаяния? Как вам знать свое призвание? Очень часто это бывает так, что то, что часто тебя где-то раздражает или бросает тебя в вызов. Если ты человек, который всегда видишь что-то и не можешь спокойно смотреть на эту вещь. Вот то, на что ты не можешь спокойно смотреть, скорее всего, то, против чего Бог хочет, чтобы ты воевал. Или то место, чем Он хочет, чтобы ты занимался. Если ты человек, который не можешь спокойно смотреть на то, как люди делают политику, тебя не то, что раздражает, а еще вызов бросает тебе. Достает. То есть,
Особенно когда это вызывает двойное чувство у человека. Чувство одновременно. Чувства, которые не похожи на друг друга. Чувство ненависти, как бы обиды, досады и чувство любви одновременно. Вот когда эти чувства перекликаются, значит это твое место. Политика. Ты любишь это дело, может быть, нравится, но тебе противно то, что там происходит. Или ты ненавидишь те люди, которые там вообще. Но это твое, ты чувствуешь. Но тебе не нравится то, что там. Тебе хочется что-то менять там. Вот, значит, это твое. Когда тебе хочется что-то изменить. Когда ты видишь наркоманы, алкоголики, но ты не можешь. Ты можешь пройти мимо бедных, бомжей. Но когда ты алкоголик, тебе обиды какой-то, или зло какое-то. И одновременно ревность вперед, любовь. Когда эти два чувства перекликаются, значит, это твое. Или просто тебе нравится. Просто любовь, увлечение. Или то, что у вас естественное, просто выходит. Просто нравится это дело. То есть то, что вы хотите заниматься без труда, без себе навязывания на это. Разные дела. Это то, что ты должен заниматься. Это твое. Тебе хочется копать, где тебе хочется заинтересоваться. Психолог. А тебе бы помочь людям психологически. Чудесно. Психолог. Дент. Влечение сердца. Человек чувствует, что он хочет психологически помочь людям. Хочется вырвать людей из греха, что люди, которые делают беззаконие. Вырвать, помочь вести людей из слова. Это чувствует себя как учитель какой-то. На что-то меня в обществе. Он студент, служит в церкви. Они работают в разных предприятиях, работают в разных местах. Просто ходят по жизни, студенты и так далее. Многие студенты после учебы, они вообще не знают, куда деть себя. Но Бог уже знает. Вы в курсе, что Бог уже знает судьбу и жизнь каждого человека до конца. Но это не все правда. Бог не просто знает судьбу и жизнь каждого до конца. Бог знает не просто это. Но самое главное, то, что мы должны знать, что Бог знает, это то, что Бог имеет Его запланированную цель, призвание для каждого человека. Бог имеет все равно программу на неверующие и на верующие. Бог имеет на всех. Почему Он тебя поставил в этот мир вообще? Задачу. Другое дело, что Бог знает свою жизнь, как ты закончишь. Потому что 90% людей не заканчивают в направлении того призвания, которое Бог вообще имеет для них. Бог и это тоже знает. Но больше всего будем брать Бога сейчас, который знает, за что изначально Он тебя создал. Бог знает, за что изначально Он вас создал. И обычно, когда мы в миру, мы ходим по мукам, стараемся куда-то там, где-то что-то, ошибаемся и набиваем шишки в основном. Мы ошибаемся, мы ничего не видим. Мы не общались с Богом, мы не знали, что Бог говорит, мы Духа Святого не чувствовали, мы свое место не знали, мы только догадываемся. И многие люди догадываются в миру, и действительно доходят в миру тоже получается. Многие люди нашли себя в миру. Но когда мы приходим к Богу, Господь корректирует нас и помогает полностью знать внутри, что твое место заниматься, допустим, общественной деятельностью или политикой. Твое дело вести женщин или молодежь или девушек, учить, наставлять их. Кто-то же должен этим заниматься. И Бог это знал, что это будет заниматься. И будешь там успешным, и будешь сасывать там. Бог знает, что ты будешь наставлять других людей, и будешь направлять людей на пути истины. Где, в какое направление ты сам будешь уже чувствовать. Бог знает, что ты будешь нести людям Евангелие, и будешь спасать людей, может пасторам, евангелистам. Бог знает. Бог знает, что у людей будут много, у кого внутренние проблемы, депрессии и так далее. Ты будешь работать с ними, ты будешь помогать им. И Бог знает, что если ты пойдешь этой дорогой, ты станешь состоятельным царем. Теперь Бог спас вас все. Он видел, как вы мучились, как вы ходили, как вы болтали в миру. И Он теперь хотел своей рукой вести вас до конца. И Он решил вас спасти. Что и ради чего Бог спасает нас? Откровение 5:10. 9:10. И поют новую песнь. То есть Бог показывает апостолу Иоанну небо, чтобы он видел, что там творится.
и он видит духовные вещи, и поют новую песню, говоря, достоин-те взять книгу и снять с нее печати. Ибо ты, это об Иисусе речь идет, что Иисус достоин взять книгу и снять печати, ибо ты был заклан, Иисус, и кровью своею искупил их Богу из всякого колена, и языка, и народа, и племени. То, кого Бог здесь, Иисус искупил. Вот. Здесь речь идет об Иисусе. Ангелы восхваляют Иисуса за то, что Он искупил нас из всякого колена, и всякой племени, всякой народности. То есть во всех народностях Бог кое-кого находит, избирает из числа людей и искупляет их. Для чего? И все, кого Он искупил, написано, и соделал их царями и священниками для Бога нашего. Богу нашему. Ты, как только что Бог искупил вас, как только что Бог выводит вас из царства тьмы и приводит вас в царство света, Он печатью ставит над вами, что этот человек, пока он будет на земле, пока он еще не умрет и не придет ко мне на небе, должен найти свою дорогу по жизни, должен осуществить определенные призвания и программу для меня. И в этом призвании, в этом даре, который у него есть, быть царем и священником для меня, для Бога и ради Бога. То есть Бог нашел тебе, и будет политиком известным ради меня, и все будет царем в этом направлении. Но кому? Богу нашему. И соделал их царями. Это в духовном мире. Это уже факт. Соделал их царями и священниками. Однако помните дальше, цари царствуют чем? Нас уже все Бог поставит царями во всех направлениях. Все эти направления, куда они призваны Богом, Бог уже видел конец с самого начала. А какой конец? Что они должны там царствовать. И стать, это программа его. Как они закончат, это другое дело. Но это Божья программа, цель, чтобы вы царствовали в этом направлении, чтобы ты стал таким психологом, что ты избавишь тысячи, миллионов, и ты станешь известным, но не ради себя, Богу нашему. Стать царем в этом направлении. Не царем над людьми, а царем в этом даре, в этом владении. Твое владение, получается, это твоя профессия, это твое призвание. Твое призвание, это твое сфера владения, это твоя территория, где Бог тебя оставит конкретно царем. Твоя профессия, в этом направлении Бог тебя конкретно ставит царем. Твоя профессия – это твое место владения, где ты должен копаться, мудростью, углубляться, мудростью охватывать все, чтобы этой мудростью ты уже царь, но этой мудростью в этом направлении ты будешь царствовать. Твое направление – это то место, где ты должен идти мудростью копаться, приобрести вся мудрость, чтобы этой мудростью ты могла не просто быть царицей, но царствовать. Но помните, пока ты не приобретешь мудрость, не будешь царствовать. Поэтому многие из нас Бог поставил нас, чтобы мы дошли до места царствования и никогда не доходим. Потому что мы упускаем одно, не приобретаем мудрость. А без приобретения мудрости нету царствования. Даже царь не может царствовать. Поэтому мудрость – это тот путь, который мы идем. То, чем мы можем господствовать на земле. Цель показать вам наглядно, как вы можете царствовать. Мудростью, как вы можете стать главой любой профессии, любом призвании, любом направлении, где вы стоите. Есть это проблема. Вы говорите, что проблема здесь. Как вы можете через проблему стать владетелем, начальником через эти проблемы. Вот о чем речь. Как мудростью завоевать твой мир и царствовать там. Так что Бог уже поставил нас и соделал священниками. Что такое священники? Священник – это человек, который мы верующие, да? И многие верующие мы исполняем только священническую роль. То есть священник – это тот человек, который стоит перед Богом за кого-то.
Стоим перед Богом, мы молимся за себя и за людей. Так? Мы предоставляем интерес мира. Многие верующие и наш христианский менталитет такой, что мы приходим молиться за людей, за себя, за других. И все. А в жизни мы мало трогаем. Только работать и умереть. Дождаться до пенсии. Но это хорошо. Мы должны эту роль играть. Молитвенные собрания и так далее. Священничество. Некоторые, они призваны в это полностью, чтобы там царствовать. Но он говорит, что он соделает не только священниками, чтобы молиться Богу за людей и чтобы проповедовать другим о Боге. Священник играет двойную роль. Мы все священники, все верующие. Что это значит? Это значит, что мы предоставляем интерес людей перед Богом. Мы молимся за людей, за нашу страну, за проблемы народа, за наших родственников. Это значит, мы стоим как люди, которые Бог уже простил, и молимся за других. И с другой стороны, мы стоим перед людьми за Бога. Берем Слово Божие и проповедуем другим, евангелизируем. Все верующие являются священники. Мы должны представить Бога людям и представить людей перед Богом. То есть священничество, это двойная роль. Мы стоим перед Богом, мы молимся за людей, и мы приходим к людям, носим Слово Божие к людям. Вот что Бог говорит, и приводим людей к Богу. Мы все должны это делать, и в основном все церкви направлены в этом направлении. Но самое интересное, Бог говорил, что Он поставил нас священниками и царями. Но царственную роль мы часто не играем, мы пускаем. То есть царственную роль это другая сторона, не то, что с Богом связано, а то, что как представители Бога на земле, как дети Бога на земле, царственная роль в том, что Бог дал нам землю как место доминирования. Поэтому Он дает каждому из нас призвание и закладывает в нас какие-то дары. Эти дары к чему они предназначены? Эти таланты к чему они предназначены? Чтобы помочь нам царствовать, господствовать и чтобы мы могли исполнить свой царственный роль. Чтобы мы могли стать царями на земле. Это не значит, что князем Николай II не в этом направлении. Я не говорю о физическом царствовании таким образом. Но если это свое пределы царствования, твое призвание это быть политиком, так это и будет. Но мы говорим о том, что мы все царями. Мы не все будем контролировать людей. Поэтому есть дары, призвание, таланты. Вот твой талант это твой престол. Твой талант это твой предел властвования. И этим ты должен эксплуатировать этот талант. Ты должен эксплуатировать этот дар. Ты должен обнаруживать этот дар. И через работу высвободить его и развить его так, чтобы дойти до места царствования. Так что мы все есть священники Богу нашему, но не только священниками, и царями. Это значит, допустим, если ты врач, или если ты кто-то еще и другой, это значит, Бог хочет, чтобы ты будущие христианами. Видите, речь идет здесь о спасенных. Речь идет здесь о тех, которые в народа Иисус искупил. Он искупил нас, чтобы мы стали двум направлениями. Священникам в отношении к Богу за людей и царями направления мира. Потому что кто тогда искупит землю? Тогда получается, что дьявол и дети сатаны управляют землю, а мы все верующие закрыли в церкви и молимся. И потом мы просим у Бога, помоги, измени там мир. Делай что-нибудь Бог. А Бог ничего не делает. Потому что не дошло до нас. Посмотри. Те врачи коррумпированные. Господь, что-нибудь делай, измени эту страну. Я не знаю, ужасную страну. Я уезжу в Америку. Ерунда. Он говорит, что ты же, я тебе дал не просто быть священником, молиться мне, а еще быть царями в миру. Идти, обладать землею, направление, возьмите все профессии, которые есть в обществе. Пускай каждый из нас возьмет какой-то там и путем мудрости развить эту профессию, это направление, это призвание до максимума своего призвания, и ты там будешь начальником. Направление все. И еще будешь во Христе Иисусе. И будешь царствовать через мудрость, которую ты приобрел не только в миру, и в след. А кто там в миру царствует? В основном, кто начальствует? Это люди, которые изучали что-то,
приобрели какое-то знание. Почему они там не те? Потому что они приобрели мужскую мудрость. Поэтому они царству миру. Поэтому нету царствования без приобретения и мужскую мудрость. Но настоящее царствование это способно приобрести мужскую мудрость и слепить это Божьей истиной. Вот тогда человек непоколебимый. Мирская мудрость без Бога самоуничтожающая, в конце концов. Либо других тебя уничтожишь, либо ты сам себя уничтожишь. Вот почему коммунисты себя расстреливали все. Говорили, что все члены сначала политбюро, которые были, первое политбюро, все себя уничтожали. Потому что какой бы ты ни был, мудрый или что-то такое, без Бога ты все равно уже все. Ты обречен на самоуничтожение. Потому что Бог нас не создал, чтобы мы царствовали без Него. Написано, что Он соделал нас священниками и царями Богу нашему. Когда ты бизнесмен, ты начинаешь заниматься там, приобретать мудрость. И мудростью миру ты уже стал большим бизнесменом. И ты думаешь, Бог далеко, не. Поэтому у тебя будет много проблем. Потому что Он сделал нас успешными, царями в этом направлении ради Него, Богу нашему, чтобы утвердить Царство Божие в бизнесе, утвердить Царство Божие в закон Божий в психологии, утвердить Царство Божие и так далее. Богу нашему. Поэтому многие люди и не могут дойти до этого, потому что они не имеют правильной мотивации. Богу нашему, Богу нашему, Богу нашему, царями для Бога, ради Царства Божьего, ради царственных принципов. Однако, они все, Бог поставил священниками и царями, но они ходят на работу, зарабатывают какие-то копейки, и все ходят в церковь и говорят, мы верующие, мы не пьем, мы не курим. Аллилуйя, Бог даст богатство мира. Аллилуйя, богатство нечестивых сберегаются для праведников. Аминь. Ходим в церковь, мы самые лучшие люди здесь. Мы не пьем, мы не курим. Аллилуйя, аминь. Бог изменил нашу страну, мы молимся об этом. Вот сейчас христианское правительство. А где они? Ты там не господствуешь? Ты там не владычествуешь? Христианское правительство откуда будет? Неба или что ли? Как они там христиане? Христиане туда не идут, везде? Христиане откуда? Абсурд. Абсурд. Поэтому Бог дал каждому свое призвание, каждому свое место, чтобы он туда и шел в мир, приобрел максимум мудрость Божью и мужскую, этим начал господствовать там, и этим он становится царем Богу нашему. И поэтому мы живем с Богом, ходим в церковь, живем и миру, общаемся с миром, но миру мы занимаемся свою должность, церковь тоже занимается свою должность, во Христе тоже занимается свою должность. И этим мы утверждаем Царство Божье на земле. Причина нашей жизни какой? Почему мы живем? Почему Бог вообще нас создал? Чтобы утвердить Его Царство на земле. Поэтому человек, который живет без Бога, в бизнесе или в чем-то, он не может утвердить Царство Божье, он только дьявол распространяет. Поэтому это приведет к самоуничтожению консеквенции. Но когда мы во Христе, ты уже приобрел Божью мудрость, начало мудрости, поэтому есть страх Божий. Но когда ты будешь приобретать все остальные мудрости, ты будешь знать для чего. То это все, чтобы утвердить Царство Божие. Поэтому начало мудрости, страх Божий, это притчи 1:7. Это все то, что я рассказал, как фундамент до сих пор. Все то, что я пока рассказал. Но притчи 8:15, цари мною цари царствуют. О ком тогда речь? Вот когда Соломон писал это, он не имел в виду, что царь Египет, царь Великобритании, царь Африки, там. Не. Бог дал ему это как пророческую истину о нас. То есть купленные, люди, которые я нашел, вы будете царствовать мудростью. Мною мудростью цари царствуют. Вы цари, но вы не будете никогда царствовать, пока вы не будете направляться на поиск мудрости. Мудростью цари царствуют. Это значит, мы, любой из нас, можем царствовать путем мудрости во всех сферах жизни. Социальной сфере, политической сфере, бизнесовой сфере, финансовой сфере, школьной сфере, общественной сфере. Каждой сфере жизни вы можете царствовать.